Добрый день, дорогие друзья. Сегодня в пресс-центре Комсомольской правды заместитель директора департамента градостроения и архитектуры, начальник службы градостроительного кадастра Андрей Ваврыш. Тема нашей конференции «Как изменятся правила застройки в Киеве» и, в общем-то, все, что касается развития застройки в столице. Здравствуйте. Ну, здравствуйте. Во-первых, градостроительство и архитектура. Во-вторых, во я думаю, что Правильно даже сформулировать, никак они изменится, потому что мы являемся частью государственных, ну, скажем, государственной системы, которая в ближайшее время должна претерпеть изменения в связи с нашей так называемой реформой по дерегуляции, по передаче полномочий в региональный, на региональный уровень. Но вот она наболевшем о том, что скажем, стоило бы поправить и недостатки, которые возникают от... Розбалансуваності по системи послуг прошлої реформи. Так, перший питання задає Наталія. Чому після здобуття вищої освіти педагог має право викладати, лікар має право лікувати, а архітектор повинен здобути стаж, пройти курси для отримання платного сертифікату. Чому потрібно платити за знання, досвід, які вже є? По вашому адресу випробува? Ну... Я думаю, що це питання стосується діяльності Союзу спілки архітекторів, загальноукраїнської спілки архітекторів, це вони беруть кошти за повторне навчання. І тому, я думаю, що трошки не по адресу, Я це прокоментувати не можу. Я думаю, що можна сформувати відповідний запит до спілки архітекторів, нехай вони це прокоментувати. Хорошо, следующий вопрос от Вячеслава. Вы утверждали, что созданный градостроительный кадастр Киева – это также инструмент борьбы с незаконным строительством. Каким образом эта система может помочь нам, обычным горожанам, и как с его помощью мы можем влиять на происходящее строительство? Ну, первое. Градостроительный кадастр создается еще, продолжает создаваться, еще несколько лет должен создаваться, и пункт за пунктом наращивать свои возможности. Самый главный момент. Значит, чем он может помочь? Прежде всего, основная его задача это публиковать данные, то есть осведомлять граждан о том, какие документы, кому, для чего и для каких нужд выданы, какие перспективы, какие принятые решения есть в отношении развития территории, какие прогнозируются либо предлагаются к строительству объекты социально, культурно, бытовые, каким образом будет осваиваться прилегающие территории, и все это должно стать площадкой такой максимальной поинформированности, при которой горожане через инструменты общественного влияния должны иметь возможность реализовывать свою волю в отношении перспектив развития города, который им принадлежит. Град кадастр в этом случае инструмент, который исключает возможность фальсифицировать из возможность не учитывать какие-то отдельные объекты. Ну и вот простой вам пример, когда к нам приходят документы, человек уже вводит дом в эксплуатацию, пришел получить почтовый адрес, мы проверяем исходные документы, с которыми он начинал строить, и мы видим, понимаем, что декларация о разрешении о начале строительства работы как и в декларации о вводе в эксплуатацию, указан номер градостроительных условий ограничений, который никогда не выдавался. Вернее, выдавался, но не этому субъекту, не по этому адресу. То есть это откровенная фальсификация документов, которая была бы в принципе невозможна, если бы, например, тот же ГАЗ реагировал не на номер документа, а был одним из участников работы в рад -кадастре. он бы просто этот номер проверял, заходя в систему, и ничего бы другого не происходило. То есть подобные информационные системы исключают возможность человеческим влиянием, то есть либо, скажем, некачественным исполнением полномочий делать возможным вот такие вот откровенные фальсификации. Далее вопрос от Влада. Добрый день. Ситуация с незаконными киосками в Киеве достигла пика. Что говорить о строительстве объектов, если мы не можем справиться с обычными будками, их даже киосками назовешь? которые сплошь и рядом. Как и главное, когда преобразится Киев, если смысл общественности участвовать в этом процессе? Ведь письменная жалоба с просьбой разрешить этот бардак остаются без ответа. Первый и главный вывод. Не то, что есть смысл общественности в этом участвовать, а прежде всего это главный залог успеха, который может исправить ситуацию, которая есть на сегодняшний день. Ведь каждый чиновник, каждый бизнесмен каждый там, сотрудник правоохранительных проверяющих органов они все боятся э, воли народа и в этом отношении позиция горожан, которые говорят, что мы хотим видеть честный честный город, это то, что двигает политиков, это то, что двигает депутатов и всех остальных. На сегодняшний день мы имеем ситуацию, когда я уже три с половиной года пытаюсь с этим явлением бороться, чтобы его хоть как-то попробовать упорядочить, но там, два года назад в результате там невероятных усилий большого количества людей которые конечно же имеют для этого подкрепленные финансовые ресурсы остановили процесс наведения порядка и все-таки я вам скажу что в прошлом году власть одумалась и поняла что она сделала большую ошибку что перекладывание на потом когда-нибудь развязание этой проблемы это скажем Путь в никуда. И проблема только усугубляется каждый день. Поэтому была разработана комплексная схема, были разработаны порталы, электронные средства контроля, которые делают множество возможных ранее злоупотреблений невозможно. На сегодняшний день такая работа проведена, безусловно, она не может быть идеальной в части отбора этих мест. То есть мы вот понимаем, что там комплексная схема утверждена и положении комплексной схемы есть такой пункт, который говорит, что ее можно править не более чем один раз в год. Да? Uh -huh. И, соответственно, вот сейчас уже на портале открыта возможность жителям города и, как и отдельным предпринимателям, если вдруг в процессе разработки комплексной схемы районы администрации нехорошо сработали в том, чтобы uh -huh. разобраться, куда, какие и как сооружения можно было перенести в комплексной схеме, уже открыта возможность сбора таких вот заявок к тому, чтобы выработать единую правку, да, и откорректировать эту комплексную схему. Но самое главное, это то, что в этой комплексной схеме выписаны принципиальные ограничения возможности размещения сооружений от школ, от садиков, от административных зданий, от перекрестков, от проезжей части, от э, всевозможных памятников культуры, в, в садово-парковое искусство, в парках, скверах. То есть, в принципе, 90% тех мест, которые являются особо ценными для горожанина, то есть местами, которые... Поправок принадлежат ему, когда он то на так называемое третье место между работами, место приложением куда те места, безусловно, упорядочится и наводится в них в порядок. Но для этого нужно двигаться шаг за шагом. А сейчас вот такая удобная конъюнктурная ситуация на улице многих, скажем, подталкивает к тому, вот давайте попробуем этот процесс остановить и еще раз. Теперь уже цели ну, руководствуются руководствуясь революционной целесообразностью. Поэтому нужно двигаться вперед, шаг за шагом. У этого процесса не будет поддержки бизнеса, который занимается, скажем так, осознанный бизнес, будет поддержка. А те, кто незаконно расставили эти сооружения, не будет поддержки. Но мы понимаем, что там 15 тысяч, а предлагалось оставить всего 6,5. Поэтому 7,5 или 8,5 тысяч человек, вернее, там, мафов, это вот 8,5 тысяч оппонентов процессу наведения порядка. Вход идет все. И запугивание, и влияние на суды, и провокации всевозможные. Поэтому что будем делать? Будем двигаться вперед. Дорога силе ведущая. Вы сказали, есть ряд порталов. То есть человек заходит на сайт и пишет адрес, конкретный адрес конкретного мапа, да, и как это происходит в коммуникации с Значит, есть адрес МКК ЮЭЙ. Это адрес портала градостроительного кадастра города Киев. Там есть закладки, которые скажем, раскрывают содержание, суть работы с комплексной схемой размещения малых, ну, скажем, временных сооружений. И для того, чтобы исключить необходимость горожанам генерировать бумаги, там, делать отдельные запросы, Отправлять огромное количество макулатуры, с которым потом чиновники имитируют бурную деятельность, якобы обрабатывая тысячи или десятки тысяч запросов. С помощью электронных средств по портала есть возможность как подавать заявки, так и подавать пакеты документов. Также высказывать свои жалобы и давать предложения в отношении даже внесения изменений в саму схему. Подобные вещи все фиксируются на портале водостроительного кадастра исключают возможность исчезновения информации или запросов. И точно такими же электронными средствами можно давать людям ответ. То есть это уже, ну, скажем так, не новейшая практика в мире. Это уже обычная ситуация, которая почему-то в Киеве очень долго оттягивалась от внедрения. Мы боролись за то, чтобы она начала работать, и она работает. Далее пишет нам Александр, э, посмотрел ваш годовой отчет, представленный на днях. Очень много интересных проектов. Скажите, будут ли они воплощаться в жизнь, выделены ли на них деньги, предусмотрено ли участие общественности в этих проектах, и как собираетесь сотрудничать с горожанами, посвящать их свои планы? Ну, пункт первый. И самое главное. Мы считаем, что единственная функция Самая важная, единственная функция Департамента градостроительства и архитектуры в процессе обеспечения развития города это стать коммуникационной площадкой всех заинтересованных сторон. То есть наша роль роль координатора, который усаживает за один стол инвестора, усаживает за один стол представителей профессиональной общественности, то есть профессионалов-экспертов, представителей жителей, горожан, то есть общественных организаций, движений, то есть заинтересованных лиц во имя поиска наилучшего компромиссного решения, которое устраивает все стороны. Мне очень нравится высказывание Далай-Ламы, который говорит о том, что большой город – это умение жить вместе. Вот это умение жить вместе – это умение находить компромисс между пожеланиями инвестора и теми результатами, которые в итоге получаются в интересах горожан, в интересах города. Поэтому, безусловно, работа с общественностью для нас – это тоже отдельный проект. Мы уже второй, это уже не первый, это второй уже годовой отчет. И в этом годовом отчете мы откровенно пишем обо всех вещах, которые мы делали, о всех наших положительных и негативных, скажем, отсутствия результатов в каких-то проектах. Мы это описываем вполне конкретно и показываем, какие вещи нам мешают реализовать все, что мы хотим. Как раз таки это и есть один из шагов, который направлен на открытость и публичность. Возвращаясь к самим проектам, мы понимаем, что Проекты есть тактические, есть стратегические, а есть ну, миссионерские, визионерские. Да. Безусловно, э, ну, мы прекрасно понимаем, что принимая документ как такой как основы градостроительной политики, э, очень тяжело депутатам было объяснить, зачем он вообще нужен. Но именно там мы сформулировали основные принципы, которые нам наиболее важны. Это пешеходный город, это превалирование интересов. Э, скажем так, горожаны экологии над техногенными либо транспортными какими-то решениями. Это приоритеты в развитии общественных пространств по отношению, к, скажем, к индивидуальным нуждам застройщикам. Подобные вещи были сформированы, в документы и приняты, и мы считаем это большим достижением. Но э, время течет, и вот мы видим и на улице ситуация меняется, в городе меняется, и кажется, что одно не очень важное на сегодняшний день должно быть отложено на потом. Мы прекрасно понимаем, что мы ведем разного рода проекты. И время, и несмотря и ситуация на улице не должна их останавливать. Некоторые из них требуют финансирования, некоторые из них требуют методического поступательного работы и продвижения вперед. По каждому из пунктов мы движемся. И на сегодняшний день пока еще бюджет города Киева не скорректирован. Все то, что мы запланировали к реализации, Департаментом непосредственно профинансировано, ну скажем, в бюджете у нас для этого есть такая возможность. А то, что касается э, ну, тех прав, в которых нам придется жить в режиме ограниченных ресурсов, безусловно, будут какие-то коррективы. Но это не значит, что проекты должны быть отложены. Они могут быть просто реализованы с другими акцентами. Например, проект Киев Самобытный он для нас очень важен, хотя, скажем, город не сформулировался в какой-то городской целевой программе, не смогли ее принять до Нового года в силу разных на то причин, но тем не менее этот проект опирается прежде всего на широкую общественную поддержку. Работать с общественностью бюджет не мешает. Ну, нам ничего для этого не мешает. Как раз в этом и задача этого проекта, чтобы привлечь всех инвесторов, собственников недвижимости, своими средствами участвовать в развитии города. И честно говоря, вот те общественные события, ну скажем, движения, которые происходят сейчас вокруг и памятников создания Небесной Сотни, памятного знак мемориала, я не знаю, восстановления центра города, это как раз вот те центростремительные движения, которые и закладывались в основу реализации программы Киевсанбурга. Нам приятно, и я думаю, что этот проект будет развиваться и дальше. Есть какой-то проект, который вот уже сейчас реализация которого должна стартовать в ближайшее время, что, что Но мы продолжаем внедрять драть строительный Мы продолжаем mm -hmm. реализовывать проекты в самом быте, Никто об этом не задает вопрос. Но, например, в прошлом году многие вещи, которые связаны с комплексным развитием территории, то же самое там аллея пешеходная от памятника крещения Руси, так называемый нижний памятник Владимира или колонна Медузская, права, да, до почтовой площади реализовалась часть проекта. Мы продолжаем проектировать и заниматься вопросом реорганизации движения Подола. То есть Все проекты в той или иной мере продолжают, продолжают свою реализацию. Мы продолжаем создавать единую топографическую основу. Мы внедрили топографический, скажем так, мы, вернее, дежурство топографических планов. Это ну, скажем, вещи, которые видят эксперты, которые с этим работают. Но они работают на весь город в целом. Мы продолжаем инвентаризацию. Мы закончили инвентаризацию декоративных материалов. Мы продолжаем подготовку данных для публикации в градостроительном кадастре. Мы выверили все реестры памятников архитектуры, которые на сегодняшний день в кадастре открыты. Мы в ближайшее время вывесим атрибутивную, то есть дополнительную справочную информацию, почему тот или иной памятник туда внесен и из каких на каких основаниях. Мы выв... продолжаем выверять паспорта экологических объектов и так далее, и так далее. То есть работа продолжается, она не останавливается и Коррективы, которые вносят наши возможности бюджета либо времени, да, они на это все влияют, но тем не менее, генеральная задача, миссия определена, и мы движемся вперед. Вопрос от Ольги Владимировны далее. Андрей, буквально на днях вы опубликовали в своем блоге некий план действий, как прекратить проблемное строительство. Ваша мысль понятна и правильна, но у меня вопрос, предложение есть, а кто будет все это воплощать? Или это лишь красивое публичное заявление? Вы знаете, мысль которые витают в воздухе, уже ну, скажем, материализуется только тогда, когда ее разделяют большое количество людей. И э, каждый человек, безусловно, считает, что у него есть мнение по поводу каждого из событий, которые происходят. Сталкиваясь каждый день с проблемами, связанными с подобными объектами... Это вот, ну, скажем, мысли, взгляды, которые разделяют сотрудники департамента, руководство департамента, и я в том числе. И мы считаем, что возврат широкого участия общественности в одобрении отдельно взятых проектных решений, именно проектных, а не предстоятельных решений, вернет в освоясь вот такое вот, скажем, оголтелое отношение к освоению территории. Ведь когда инвестор понимает, что ему придется глаза в глаза посмотреть с жителями, которые рядышком с ним живут, то есть находятся на смежных, на территориях освоения, когда он понимает, что ему придется с этими людьми разговаривать, он изначально по-другому подходит к проектированию этих объектов. Мы сталкиваемся непосредственно очень часто с практикой, когда инвестор говорит, меня все остальное не интересует, я тут забором обнесусь, а там это их не проблема. Это недопустимая практика к освоению города. Может быть, так хочется быть там, шовинистом, отдельно взятым инвестором, но так недопустимо по отношению к городской среде. Поэтому это, вот, скажем, набор рецептов, который кажется, что приведет, не кажется, а мы уверены, что приведет к положительному результату. Сергей спрашивает, добрый день, интересует, как быть с теми мостами, которые уже, просто с теми монстрами, которые уже вылезли и начали возвышаться в центральной части города. Можно ли повлиять отменить это строительство, как, например, на Нижнем валу 27, и ответят ли инициаторы такого строительства за свои незаконные действия? Ну, по моей памяти, на Нижнем валу 27 этот объект был, появился до нашего появления. Uh -huh. В любом случае, прекрасно понимаю, что стоит проводить безусловное расследование, разбираться, почему каким образом это могло произойти, и какого рода ограничения существуют для подобных знаний. Могу сказать, что говоря уже про существующие здания, которые построено, так называемый ну, мост, как мы говорим, да, безусловно, существуют определенные приемы, там, например, подсвечивание, либо наоборот, не подсвечивание каких-то частей зданий вечером, но, безусловно, это кричущая проблема, которую, кстати, ЮНЕСКО на своих заседаниях постоянно и подмечает о том, что подобным образом застраивать город совершенно нельзя. И единственное, что можно сделать, чтобы этот процесс остановить, это убрать двойные толкования в правовом поле, которые позволяли там, то ли одним, то ли другим документам пересматривать высотность, вот, как историка разрешительное обоснование, есть такой там, чудный документ, э с одной стороны, а с другой стороны внедрить в это поле чуть, бо чуть больше, обязательной публичности. Она на самом деле сделает невозможным давление на отдельно взятого чиновника, чтобы это дело подписать. Я вам скажу, что у нас была откровенная ситуация, когда э в одном из э частных за, ну, скажем, резиденций Выжгородского района был найден буклете, где были предложены апартаменты на 2000 метров квадратных. Не только, только не говорит о том, что два года подряд этот отдельно взятый человек, который собирался там построить этот объект, кстати, высотой выше колокольни Лавры, которая была бы видна с левого берега и за массой этот объект был бы больше, хотел построить некий там отельный комплекс. И вот я так понимаю, что вот этот вот буклетик, который вот почему-то попал в эту отдельную резиденцию, должен был стать аргументом, как убедить, то есть сломать через колено отдельно взятых людей, которые два года этого не допускают. Так вот, публично сделать невозможно влиять на подобные вещи отдельно взятым людям. То же самое касается плоский спуск 7А. То же самое, с того же самого, с того же самого, поверьте, с того же самого места в Вышгородском районе, было разрешено незаконно построить, незаконно повторяюсь, потому что проектного решения на такую высотность здания у них по-прежнему нет. И вот, но тем не менее объект был введен в эксплуатацию, плоский спуск Семавы. Пойдите, посмотрите сейчас, как этот объект массивно выглядит на фоне нашей лавры, которая должна быть доминантой при, скажем, отработке ландшафта, застройки с левого берега даже. Посмотреть это все очень даже хорошо то есть публичность это имеется в виду, что когда выдается разрешение строительства, какие-то обсуждения должны быть? Однозначно. Однозначно это делает невозможно, как и отклонения, про которые мы говорим, там, давайте выше, давайте ниже, вот эти все вещи публичность выравнивает. То есть, если, если застройщик может убедить, может доказать такую необходимость, сможет найти аргументы, достучаться до сердец отдельно взятых людей, тогда это будет работать. Но если он не сможет объяснить, почему он это хочет делать, если это, это будет клеймить каждый человек, который изборит, да, это сложно, это сложно находить такие решения. Да, правда, это сложно, но это нормально, потому что ошибки принимать можно. За один день. А последствия остаются на десятилетия на века. Поэтому нужно к этому относиться очень серьезно. Ірина пише нам далі, доброго дня. пан Андрію, мене цікавить ваше особисте ставлення до існуючого стану трикутника влади бізнес громада. Чи не здається вам, що ці відносини зайшли у глухий кут? Звідси всі випливаючі наслідки незаконні на будівлі, захаращені історичні пам'ятки і так далі. Я бы достигнуто компромиссу и вы решили эти вылучения места пытания. Я очень благодарен. Несколько лет назад у нас было, такая, фонд Биоля, было заседание на тему проблем застройки в городе Киеве. И, ну, там ну такую резолюцию, в которые которая пришла, там, очень активно это развивалось движение с Бережамская Киев. И вот общая резолюция, которая пришли была, нужно общественности восстать. Ну и откровенно скажу, общественность восстала, это был одиннадцатый год, она восстала, она стояла, она боролась максимально сколько это возможно, то есть отставили большое количество площадок, и это движение привело к тому, что многие из них остановились, хотя не смогли остановить, например, строительство этого здания на театральное и так дальше. Но тем не менее общественность восстала и приостановились, вот такие все поползновики. В 2012 году Фондвили опять проводит подобное заседание, и тема вопроса такая же, ну вот а как дальше развивать это общественное муниципальный и с бизнесом диалог, и вопрос повис в воздухе, потому что ну вот уже общественность восстала, а что делать дальше? Так вот, что делать дальше, упирается в то, что для, для того, чтобы этот треугольник был максимально результативным, работа, работа, этого треугольника, то есть бизнеса, власти и общественности, для этого должна быть максимально конструктивная форма отношений. Конструктивизм это не, это, не само, это не саботаж, это Конструктивизм это не, это, не, не против, это не война, это не противостояние. Конструктивизм это когда стороны находят взаимные, интересующие их интересы взаимное решение и находят на, на базе удовлетворения совместных интересов. То есть когда общественное движение превращается в профессиональное движение, у него есть форма принятия решений. Оно максимально отвечает за, запросам общественности. Оно имеет какие-то э, понятные форматы взаимодействия. Вот мы очень долго хотели создать там общественный совет при главе архитектуры. Ну, ранняя позиция городской администрации была, что общественный совет должен быть только один и при КМДА. При, КМД, при главе архитектуры отдельный общественный совет было иметь нельзя. И мы считаем это, кстати, большой ошибкой, потому что это могла бы быть одна из площадок для реальной организации взаимодействия. У нас получается работать и с организациями типа GIZ, и с ассоциациями. Там большим количеством ассоциаций. Мы считаем, что это конструктивная работа. И когда мы отрабатываем ту или иную программу, отдаем ее на определенную отработку общественным организациям, мы получаем профессиональный фидбэк, мы получаем профессиональные рекомендации и какие-то, ну скажем, замечания, где мы правы или не правы, как нужно двигаться дальше. Честно говоря, это несложно. Но почему-то каждый из тех, кто принимает решения, и особенно тех, кто занимается распределением денег, считают это пустой тратой времени. И вот в итоге получается меня такое, что те, кто должны отвечать за построение этого компромисса, они, допустим, даже готовы к его построению, скажем так, к его формированию. А те, кто в итоге потом принимают решение и дают или не дают жизнь отдельно взятым проектам, считают, что ну все уже накал снят, значит можно эту историю дальше игнорировать. И вот и получается, что каждый из этих троих находится в такой вот оппозиционной нише, когда власть, ну, для отвода имитирует ну, обсуждение с общественностью. Общественность видит, что это не работает, потому что ее обманывают. Она имитирует свое конструктивное поведение. Бизнес имитирует, что он якобы со всеми этими делами, ну, скажем, согласен или принимает в этом участие, а в итоге мы имеем такую вот яростную конфронтацию каждой стороны друг по отношению к другу. И вот пока вот эта имитация не закончится, пока стороны не начнут друг друга смотреть открытые глаза, я думаю, что ситуация не изменится. Но по-хорошему это вопрос исключительно доброй воли. Если такая добрая воля есть, значит и общественное движение, и остальные не будут развиваться. Значит, и власть будет к этому прислушиваться, значит все будут, этим, этого будут бояться и будут с этим считаться. Поэтому развитие гражданского общества вместе с прессой, вместе с профессиональными навыками отдельно взятых чиновников, власть имущих и... и І соціальна відповідальність бізнесу це исключительно залог того, що ця проблема вирішила. Андрій запитав далі. Вітаю Теско про болюче турбина перед мостом патона. Хто це придумав? Як воно з'явилося в чиємусь запаленому мозкові? Ще не бачив жодного водія, який би не схвалився. Питання, які подальші плани на реконструкцію транспортних розв'язок, наприклад, Ленинградка? І чи будуть такі ж самі подарунки? Чи хочет с водителями порадиться при планировании таких развязок? Ну, а, к моему большому сожалению, к очень большому сожалению, я, я а, могу констатировать факт, что наиболее развязанное из, от всех транспортных проблем в городе Киеве направление mm -hmm. это направление на Кунцево. И эта ситуация. Происходит из года в год, и она не меняется от смены того или иного проекта. Почему-то так вот у нас происходит. Вернее, не почему-то, а мы точно знаем, почему это происходит. И я думаю, что если говорить о почему это произошло, это один из дней, какая-то пробка, кто-то где-то застрял, сказал, разобраться, найти для этого решение. Вначале хотели туннельчик под копом сделать, потом подумали, да ладно уже, сгорела хата, горы и Давайте переделаем всю развязку. Причем это все происходило, вот это переделывание развязки. То есть мы пытались как-то успокоить процесс, что не обязательно это делать, но на самом деле самое смешное получилось то, что мы проектное решение этой развязки увидели уже, когда она строилась. И э, именно этот факт того, что это сделано было не так, как мы считали необходимым, без должного изучения, без должной аргументации, и без вообще должной мотивации, соответствия, ну скажем так, компромисса цены качества стала, ну, скажем так, последней каплей, когда департамент архитектуры, ну, что называется, в отношении транспорта восстал. Вот, в отношении транспортных проблем департамент восстал. В этот момент, когда уже было очевидно, что с этой развязкой она не работает, мы кричали о том, что это делать совершенно нельзя. Происходило рассмотрение той же самой развязки на почтовой площади. И это должно было быть еще, еще, более удручающая ситуация. В этот момент мы уже восстали, уже, знаешь, премьер-министру показалось, что тут тоже что-то не так. И он тогда, скажем, дал поручение всем разобраться, как это могло произойти на уровне ну, этой, так называемой турбины. Но то, что касается почтовой площади, он сказал, все, я не рассматриваю развязку. Я хочу, чтобы эта развязка была, прежде всего, площадь, отданная людям. А уже во вторую очередь развязка. Вот идите, вот как целовальник ее переделает, вот так вы ее и будете строить. То есть это вот был первый такой вот, ну, скажем, момент, когда почему это произошло? Потому что на самом деле развалили систему э, принятия решения в отношении э, выделения средств. То есть, вот на что выделяются деньги? Программа социального развития. Как она формируется? Ну, она формируется на отдельно взятом совещании. А как насчет генерального плана или градостроительной документации? А как насчет приоритетов? Почему в первую очередь была турбина, например, а не Ленинградская? Если Ленинградскую площадь ну, гораздо более важно, или там, Шулявскую площадь важнее для города во много раз сделать, чем заниматься отдельно взятой развязкой этой турбины. И вот таких вот принципов, когда такие решения принимаются исключительно административным путем, конечно же, цивилизованный мир не приемлет давно. Он от этого уходит очень просто. Цивилизованный мир имеет определенную последовательность одобрения подобных транспортных проектов. Ультимативное условие номер ноль. Город должен иметь свою транспортную модель, над которой мы уже над созданием которой мы работаем ну, почти, ну не могу сказать год, но месяцев 8-9 работаем. И э, надеюсь, что вот именно вот эту строчку никто не вычеркнет из бюджета, потому что это не просто важно, это супер важно. То есть у нас получилось, мы мы нашли 480 миллионов гривен для развязки турбины, но не нашли даже полмиллиона гривен качественно проанализировать, она там нужна или нет, и к чему она приведет смоделировать, как она работает, какие последствия. То есть более неудачной развязки сделать было невозможно. Когда в итоге попробовали промоделировать эту развязку, у нас на этот счет там, свое мнение официально высказано, мы его...